Всем привет! Как и обещал, я видео буду снимать нормальный уже, то есть не прикол, а нормальный видос будем снимать. Как будем делать стойку стабилизатора долговечную. Вот эти у нас рулевые наконечники, 4 штуки я взял. Это атакушки автомобиля АК. Сейчас их не выпускают, но запчасти на них есть везде новые. Вот. В общем, почему решили атакушки? Во-первых, они поболее, потом для сравнения покажу. Они побольше, вот эти наконечники, а те меньше. И они долговечные. Вот атакушка сгнила, а они еще ходят. Вот эти рулевые. Ну, что, испытаем. И потом уже замерим пробег и буду вам рассказывать, как себя ведут они. Продолжение смотрим. Я выдерну. Вот старая, Так, где я снимаю? Да, я снимаю. Вот старая. Так. Вот смотрите, новая. Ну, оковская. То есть не влазит. Видите? Будем сверлить. И верхнюю, и нижнюю. Вот сверлом вот этим. Тут удобно. А вот тут будем думать. Тут будем думать. А ту сторону если отцепить и повернуть ее наверх. Да. Типа проблема, как сверлить ее. Да, вот проблема тут была. Как ее сверлить, тут же вот мешается у нас. Вот этот вот диск мешает. Вот. Оказывается, ту сторону отцепили, и вот она поднимается до конца. Вот, подняли, свободно можно сверлить ее. Ту сторону отцепили. Вот так и будем сверлить. Не мешает. Вот примерно, что мы хотим сделать. Свои старые по сравнению в 2 раза, наверное, не меньше. Вот. А оковские они помощнее. Вот будем сейчас делать. Разрезать. Сколько отмеришь, да, сколько резать? Сколько закрутить надо. 17 сантиметров надо отрезать. Грубо говоря. Вот. Режем, закручиваем. Вот этими гайками, где они? Вот этими. Да, вот этими гайками, будем тоже закручивать. Как контрагайтюш? Как контрагайка, да? Шпильку мы обрезали, как надо. Теперь шаровую закручиваем. Рулевую, шаровую. От автомобиля АК. Автомобиль производили в Набережных Челнах. Маленький джип такой. Знаете, наверное, Акушка. Ее еще называли, этим. Жертва аборта. КамАЗа. Так называли. А так против КамАЗа я ничего не имею против. Новых КамАЗов. Нормально все. Вот. И такой же. Ты до упора сейчас заворачивать будешь? Да. Вот, до упора заворачиваем. И такую же процедуру делаем с обратной стороны. Пойду еще 2 наконечника поищу. Может даже и в РЕН-ТВ отправим. Вот она, самодельная штучка такая получилась. То есть, хотим сделать... Вот она у меня полетела через 30 тысяч километров. Нижняя. Вот это, по-моему, нижняя. Или это нижняя. Нижняя часть летит. И на той стороне, и на этой стороне. Вот. А она пробежала 30 тысяч. А это у нас будет называться долговечная. Вот так сейчас закрутим, соединим и все. А там просверлить только надо. Все, и не надо. Так, и обошлось у меня где-то, я сейчас скажу, вот это все вместе, части запчасти с гайками, с шайбами. Так, обошлось у меня это где-то около 1500 где-то. Примерно так. Делаем вторую также. Тиска, также вторую делаем. Потом переворачиваем. Ничего сложного нет. Сами доделываем Весту.
вскрыли, посмотреть, смазка здесь или нет. Кедр смазку не пожалел. Что-то не фокусируется тут. Нормально. Смазка хватает. Все, закрываем. И идем устанавливать. Установку тоже покажем. Так как некоторые у меня в комментариях пишут, ты типа что-то другую машину здесь показываешь. Не Весту именно. Якобы я ее обсираю там. Будем показывать и машину, и как мы устанавливаем. Как установили. Вот эти отверстия мы просверлили. Верхний, который на стойке-то, она легко просверлилась обычным. А вот эту вот нижнюю, вот эту стабилизатор, ее сверлили уже победитовым. То есть победитовое сверло. Это, кстати, Веста. Вот. Если не верите, вот поэтому показываю, что это Веста. Победитовым сверлом ее. Это победитовое сверло на 12. Она тоже переделанная, переточенная, короче. Ну, кто знает, тот понимает вообще. Вот, все, начинаем ставить, устанавливать. 8 шайб таких надо. Так, что, на эту будем сначала? На ту? На ту? А, солнце. Смазали. Подожди, как ты вдел. Сначала вдел шайбы. Засунул. Ну, опять вденешь. Уже. Перед гайки взял. Подожди, вошла. Спокойно. Еще 2 шайбы. Нижняя тоже вошла. Сейчас опять по шайбе. И гайкой заворачиваем. Одной хватит. А ты так хотел же вроде по одной? Это вот как бы их хватило на 30 тысяч. Не будем ставить это же. Вниз не надо ставить? Хватило, короче, на свои заводские стойки стабилизатора. Хватило. Нижние, в общем, там накрываются у них. Нижние начинают стучать. Верхние то вроде держат, а нижние почему-то накрываются. Вот их хватило на 30 тысяч. И наблюдайте за моим каналом, и я вам скажу, на сколько тысяч хватит этих. Подписывайтесь, чтобы не пропустить эти серии дальше. Дальше какие изменения будем делать, будем еще показывать с Равилем. Какие изменения еще тут дорабатывать будем. Заводом. За завод. За место, да. За место завода. Ключ хороший. Все хороший. Да. Веста же. И всем пока. Подписывайтесь на канал. Что будет новое, буду выкладывать. Сейчас обратно. Вот говорю. Нормально работает. А это вторая часть еще не затянута, из-за этого что-то задевает. Вторую часть, когда затянем, нормально будет. Что, на другую сторону будем? А это? Таз есть, Тадик, у тебя? Автотаз есть, да? Это вот это бросаем. Автовазовскую запчасть в автотаз. Бросаем в автотаз. Запчасть автовазовскую бросаем в автотаз. Короче, делайте, смотрите сами. Может, у вас получится и лучше. Может, пишите в комментариях, правильно вообще это или неправильно, то, что мы сделали.
А я вам буду в последующем тоже, как бы, буду показывать, сколько километров проехал. Равиль, заснять, не заснять, сколько у меня километров там накатано? Как думаешь? Ну, давайте покажу на самом деле, чтобы не врать вам. А с другой стороны, нет, а что, можно опять соврать, типа, о, там, хватило на 150 тысяч, а может и менял уже, да? Да. Да, может и менял уже. Ну, всем пока еще раз. Никак с вами напрощаться никак не могу. Всем спасибо.